мысли путаются, потому что, конечно, ну, очень неожиданно. До конца не верил. Тем не менее, я считаю, что сейчас у нас необходимо делать экстраординарные какие-то вещи, потому что, к сожалению, ординарными вещами мы не победим быстро. Вот. Первое, конечно, всему народу нужно понять, что мы находимся в состоянии войны. Второе, сейчас нужно давление общественности на руководство для того, чтобы наконец-то военное руководство страны самоорганизовалось и дало четкий, понятный план наших действий. Третье, и конечно же нужно апеллировать к миру максимально быстро, максимально громко, вплоть до того, чтобы закрыть вентиль в трубе, вплоть до того, чтобы диверсионные группы отправить в Россию, вплоть до того, то есть, ну, ответить максимально тем, что мы можем ответить. Но это должен быть не разговор слабого с сильными, не разговор людей, которые чувствуют себя побитыми, еще не будучи побитыми. Это разговор сильной нации с агрессором. цих умовах, коли такі е, значні сили перетнули кордон України, треба негайно загальну мобілізацію. Загальну мобілізацію всіх, хто спроможний зараз носити зброю, треба відправити на, до, до, на Донбас і відстояти незалежність України. Це по перше. Я скажу, що це запеклий ворог, споконвічний ворог України. І наші люди, наші українці повинні нарешті збагнути, що не можна так загравати весь час, про, розмовляти про братство, про, про, про допомогу, про, про це, що, гуманітарну допомогу. Не треба, не треба цього. І нарешті. Нарешті ми маємо те, що маємо, вибачте, нарешті ми маємо війну. Це все спонукало, спонукало росіян почати такі, так, таку ганебну акцію. Європа ганебно поводиться. Вона дочекається того, що будуть москалі марширувати у Берліні чи у Парижі. Вот, чего оно дочекается. Ну прежде перед тем, как піти до Берлина чи Парижу, они будут у, у, у Варшавы, Прази и Будапеште. Я считаю, что э, Европа, так как она нас поддерживает на словах, должна также нас поддержать и военный, военная поддержка должна быть, потому что э, на словах все время нельзя. Америка тоже должна и технически, и, и военным способом поддержать Украину, потому что, ну, я считаю, тоже вот эти санкции, это дело одно. Санкции просто на словах, они Путина не пугают. Нужно просто отвечать военной поддержкой. Так также когда-то вторглись войска в Чехословакию, в Пражской весне, это и никто, и, и никто не сообразил, чтобы вот не, не Европа, не поддержала никто. Не поддержал, вот поэтому сейчас надо не надеяться на поддержку, а идти самим и обороняться, и отвечать на все эти залпы. Я считаю, что нужно заканчивать третью волну мобилизации, проводить четвертую, чтобы призывать уже всех, в том числе с 18 лет сразу, то есть призывать в армию, чтобы они шли защищать свое отечество. Здесь уже в принципе нечего бояться, но, то есть, как говорится, отступать некуда, мы, не, мы на своей земле. Надо проводить четвертую волну, так, делать так, чтобы все шли в армию. И на все залпы, которые идут из-за границы, и со стороны агрессора России надо отвечать теми же залпами, потому что это необъявленная война Путина. Но любой нормальный здравомыслящий человек понимает, что это уже прямая, прямое вторжение и прямая война. То есть, все, что сейчас ходят мирные жители по Киеву и по другим городам, они тоже должны понимать, что э, идет прямая война. А все вот это скрывается нашими сми, российскими сми, чтобы не, не вводить в страх людей. Но нормальные люди уже осознают, что это война, и поэтому надо отвечать тем же. Я служил в морской пехоте э, при Радянском Союзе. У ну, мене зараз пропав брат. Так що, хлопці, я сьогодні прийду до вас і повірте мені, що я буду бити всіх підряд. А то, що ви вторглися, вам це не проститься. Я буду бити всіх, і мене ніхто не остановить. Что нужно делать Украине и украинскому населению? Если быть честным, то я считаю, что украинскому населению надо активнее говорить об этой проблеме и, при том уже более эмоционально говорить, потому что на данный момент я знаю, что в Европе намного больше слушают мнение России, честно быть. Они считают, что у нас война именно ну, наша, то есть Россия ничего не делает, никакой агрессии нет со стороны России. Нам просто уже надо, наверное, начать кричать даже об этой помощи, чтобы на нас обратили внимание. Что нужно делать нашему управлению, точнее не управлению, а нашим депутатам? Честно, пускай они дадут немного больше денег, и даже своих денег, не только государственных. Если это затронет, если они придут в, в сам Киев, то такая же опасность будет для них и для, их семь, и для их семей. Мировому сообществу надо, наверное, уже открывать глаза, надо перестать бояться Россию, и то, что ну, просто взять уже в свои руки какое-то... Какую-то ответственность. Вот и все. Во-первых, пустить информацию в массы, потому что, как бы ни было в Европе более демократические, да, то есть какие-то устои, и они слушают народ свой. И я думаю, что в тот момент люди сами будут решать, как нам помочь. А так-то, ну, может быть, даже военные уже. Просто пускай к нам приезжают и будут вместе с нами. Потому что если так будет продолжаться, то почему бы не подумать о том, что, возможно, будет и третья мировая война? Країні треба, мабуть, ще підійматися та дати ну, вісіч ворогу. А Європа, ну вона обов'язково повинна нам допомогти в цьому, і разом ми переможемо. Військово-технічному вигляді надати нам які... захист для наших солдат, техніку в Україні перша треба зробити сильну армію. Чтобы не... чтобы не ну не повторилось того, что было у Крыму, а у інших наших регионов надо уже как бы Украине и Евросоюзу, США надо уже принимать какие-то решения, серьезные действия, потому что чем дольше тянуть это, ну просто будут люди умирать и это ничем хорошим не закончится. Лучше э, на корню перерезать эту ситуацию просто. Армия пока делает то, что может, и это правильно. А властям... Ну, Украина по сравнению с Россией – это не такое большое государство. Ему, конечно, нужна помощь. И... Ну, просто надо решительнее действовать. Я считаю, что настоящие украинцы, которые считают Украину своим домом, и им стоит все-таки сражаться за нее, потому что лучше умереть на поле боя, чем жить вот так. Ну, я считаю, просто все должно начинаться с власти, потому что она может давать много очень обещаний, но главное, чтобы она их выполняла. А призывать людей, если государство не помогает, если власть не выделяет никаких денег, это бессмысленно. Это просто люди их будут убивать. Мир тоже очень много чего говорит, но никаких действий не происходит. Главное это действовать, а не просто говорить, что они принимают какие-то санкции и очень озабочены этим вопросом. Насчет вторжения России, это ужасно, конечно. Вообще, как бы я только что пошутила, что мы можем пригласить одну из самых сильнейших таких вот сил, французские легионы, за, они там обещают за три дня зачистить от этой нечисти, которая ворвалась на нашу, в нашу страну, очистить этот регион. Но вы понимаете, что это будет очень дорого, и как бы там много мы нарушаем законов, там каких-то контрактов, такого все. А на самом деле я хочу обратиться ко всему народу нашему, ко всему миру. Но мы такая большая держава в середине Европы. Мы как-то мы можем, мы имеем каких-то умных людей после университетов. Вот это вот новое поколение, вот эти вот новые, новые новое поколение, скажем, наших граждан, которые грамотные граждан, экономически грамотных, политически граждан, политически грамотных. Каким-то образом, но ну, я не знаю, как собраться и решить, что надо делать. И надо просто просить Россию остановить это безумие. Это вот это информационный их их голод и неправильное понимание ситуации.